Значит, ну то, что вчера произошло, вы знаете, мнение меня как депутата от Компартии Украины о том, что мы были категорически против вообще пере... против переноса памятника Ленина. Он должен был стоять на своем месте площади. Но учитывая низкую активность жителей города, которые сейчас приходят и говорят: вот памятник убрали, да как вы допустили все? Ну, активности не было, мы не смогли доказать, что большинство жителей города не хочет этого. Да? В итоге он снят вчера. Вот, мы даже не ожидали, что так это быстро произойдет, честно говоря. Вот. Снят, отвезен, видимо, по всей вероятности в коммунхоз. Сегодня вечером его будут устанавливать на Родянской площади, там, где возвели монумент, постамент, вернее, под памятник Ленина. Вот. Насколько я уже знаю, я к мэру подходил, спрашивал Анатолий Соловьевича, он сказал, что это будет как раз к тысячелетию Борисполя, аллея тысячелетия, и она будет заканчиваться на Родянской площади. Вот это место определили они Ленина там, чтобы в конце аллеи стоял вождь мирового пролетариата.